Привет всем! С вами Владимир Потапов, и это видеопособие летчику. Однажды мой друг Женя, с которым мы летаем вместе на параплане, он полетал на самолете и сказал: «Здорово, но на моем парамоторе лучше». Я спросил: «Почему это?» Он говорит: «Ну здесь стекло тебя отделяет от неба, и землю смотришь через стекло, а вот на параплане все без стекла, все здорово, красивее, лучше, четче». Я подумал, как это он через стекло там не смотрит, когда у него все время либо очки, либо горнолыжные очки, либо забрало его шлема. Я подумал, значит, нужно сделать стекло невидимым. И сделал. И у меня получилось. Кто стырил стекло? Было же! Ой, а оно есть? Оно, оказывается, невидимое. Чудеса! Невидимое стекло! Вот, друзья, после полировки. Совершенно другие ощущения от полета. Я вам даже скажу, что хорошая посадка получается гораздо легче. Потому что даже землю видеть через такие стекла лучше. Вот. Считайте, что его вообще нет. Фотосъемку делать удобно. Видеосъемку. Поэтому сегодня я вам покажу, как нужно полировать стекла в самолете. Чем мы сегодня занимаемся с моей дочерью? Дело в том, что десятиглазовое стекло со временем покрывается множеством мелких царапин и становится менее прозрачным, чем новое. Для того, чтобы убрать все эти царапины, вам необходимо приобрести вот такие вот насадочки. Работая болгаркой, можно подплавить стекло, что нежелательно. На дреле легче контролировать обороты. Обороты не должны быть слишком большими, для того, чтобы безопасно и качественно обработать стекла. Далее покупаете пасту шлифовальную для полировки лака автомобильного. Двоечку и троечку. Троечка — это финишная, или еще называют ее блеск. Двоечка — это абразив, более крупная. Вот при помощи двоечки убираются мелкие царапинки. При помощи троечки наводится блеск. Значит, вот я нанес двоечку на сменную губочку. У меня есть также еще губка черного цвета, более мягкая для блеска, для финишной пасты. И сначала помыв стекло предварительно, конечно, убрав все мошки, все полируем вторым составом. Ну а затем прополируем третьим, и я вам покажу, что получится.